Мы продолжаем марафон на БТБ, посвященный парламентским выборам 2014. Спасибо, что вы с нами. Президент Украины Петр Порошенко сегодня находится в зоне АТО. Об этом сообщила журналистам супруга главы государства Марина Порошенко. Президент поехал на Донбасс для того, чтобы проконтролировать ход голосования в регионе. Свой гражданский долг он обязательно исполнит, сообщила супруга главы государства, отвечая на вопросы журналистов. Но ну, а накануне президент Петр Порошенко обратился к гражданам. У, вас, У вас чрезвычайно широкий выбор. выбор. Власть обеспечила честную, конкурентную, свободную и прозрачную избирательную кампанию. Она полностью соответствует европейским стандартам. Прошу, выбирайте по совести. Помните, что голосование за деньги не является преступлением не только для тех, кто покупает, а и для тех, кто продает. Голосуйте за Украину. Соборную, единую, неделимую, европейскую. Слава Украине! Служба безопасности Украины опубликовала электронные адреса интернет-ресурсов для фото и видео доказательств о нарушениях во время выбора в Верховную Раду. пресс службе ведомства отмечают, что загружать материалы можно с 7 часов утра. Обращения будут приниматься от избирателей, журналистов, волонтеров, мобильных групп, общественных наблюдателей. В СБУ немедленно отреагируют на подобные факты и примут меры совместно с другими силовыми ведомствами. На ну 8 часов все избирательные участки открыли свои двери для украинцев. Активность избирателей наблюдается с самого утра. Уже за несколько минут до начала работы перед дверью одного из участков в Соломенском районе Киева около сотни человек. А уже через час по подсчетам работников избирательной комиссии проголосовало около 300 человек. Много людей приходило, проверяли себя, если в списках, да, многие писали заявления, если нет в списках. То есть, ну, конечно, не стопроцентная будет явка, это понятно, да, но я думаю, что если у нас 2314 избирателей, ну, вот, может, даже больше половины проголосуют сегодня, за сегодняшний день. Пришли для того, чтобы изменить что-то в нашем, так сказать, государстве. Если я не проголосую то это Будет на руку тем, кто мне не симпатичен. С опозданием открылся один избирательный участок в Харьковской области, который находится в поселке городского типа нового долага. Задержка произошла из-за сообщения о якобы минировании городской больницы, где находится участок, сообщают в пресс-службе ГУМВД в Харьковской области. Неизвестно, позвонил в дежурную часть Нововодолажского райотдела без 15.8. На место происшествия выехали правоохранители и взрывотехники. Они обследовали здание, но не нашли никаких взрывоопасных предметов или веществ. Через час после звонка участок открылся и начал свою работу. Сейчас сотрудники милиции пытаются установить, кто же сообщил о минировании. Для наблюдения за парламентскими выборами в Украину были приглашены 950 международных наблюдателей из 43 стран. Это представители ОБСЕ, Европейского парламента, наблюдатели от ПАСЕ и делегаты от Парламентской ассамблеи НАТО. Сейчас с нами на связи из Харькова доктор Барух Беннерия, бывший посол Израиля в Грузии и Армении, эксперт Международного центра избирательных систем. Здравствуйте. Здравствуйте, доктор Бенери. Какая ситуация на участках в Харькове и что можете сказать о явке избирателей? Мы с коллегой побывали не только сейчас находимся в Харькове, не только в Харькове, мы побывали вчера в Краснограде, тоже присутствовали в сказать, открытии этих участков и функциональности их и так далее. Сейчас мы находимся здесь. К сожалению, есть некоторые замечания, что касается, например, помещения, где очень тесно и иногда невозможно там пройти. Но, ну, во всяком случае, обстановка неплохая, тихая. Люди приходят, и голосуют и уходят. И есть некоторые другие замечания, которые, я надеюсь, сегодня на пресс-конференции мы это заметим. И отметим мы, я и мои коллеги. Так что в общем обстановка нормальная. А были ли зафиксированы какие-либо нарушения? Смотрите, нарушения, я бы сказал, например, мы встречались вчера с председателем окружной или местной комиссии, которая совершенно отказалась с нами беседовать и даже, как сказать, попросила нас уйти. И так что мне кажется, что это было какое-то более, сказать, такое нарушение, которое мы еще не сталкивались с этим. И были еще некоторые нарушения в смысле того, это по нашему понятию, например, на плакатах, которые представляют кандидатов всяких партий и так далее, люди сняты в военной форме, например. И их, их не казать данные. Нам кажется, что люди в военной форме, в старой советской форме, даже в сегодняшней форме, это немножко э, не идет по такому процессу, который мы, мы, мы знакомы. Но а с каким настроением приходят избиратели на участки? То, а что мы видим, люди приходят довольно интенсивно и в хорошем настроении. Я не вижу тут никаких эксцессов или что-то такое. И так это до С до этого часа все это происходит. Так можно надеяться, по-нашему, -мо что все это пойдет спокойно и эффективно. Спасибо за ваши комментарии. Я напомню телезрителям, с нами на связи был из Харькова доктор Барух Бинерия, бывший посол Израиля в Грузии и Армении, эксперт Международного центра избирательных систем. Но ну, а мы продолжаем выпуск. Первыми голосовать на внеочередных выборах Рады начали украинцы в Австралии. На зеленом континенте создана участковая избирательная комиссия при посольстве Украины в столице Канберри. На нее смогут отдать свой голос более двух тысяч украинцев. После Австралии к голосованию приступили наши соотечественники, проживающие в Японии, Южной Корее и Малайзии. Для них избирательные участки открылись в два ночи по Киеву. Всего к этому времени заработали 34 заграничных избирательных участка и из 112. В России можно отдать свой голос в шести городах. Это Москва, Санкт-Петербург, Нижний Новгород, Ростов-на-Дону, Новосибирск и Екатеринбург. Украинские красавицы призывают наших соотечественников за границей прийти и проголосовать. Иностранную избирательную комиссию в Чикаго возглавляет финалистка конкурса красоты «Мисс Украинская диаспора-2013» Ульяна Сидор. Девушка родом со Львова. На минувших президентских выборах она была заместителем председателя комиссии в Чикаго. Украинская красавица активно занимается в США благотворительностью и общественной деятельностью. В августе она снялась в тематической фотосессии «Крым – это Украина». Таким образом, Украина украинцы за океаном выразили свою поддержку крымско-татарскому народу. Избирательные участки в Донецкой области тщательно охраняют милиция. Территорию за их пределами усиленно патрулируют военные. Об этом сообщил глава Донецкой облгосадминистрации Александр Кихтенко. Он подчеркнул, что сегодня на избирательных участках людям обеспечена безопасность и реализация права на свободное волеизъявление. По данным Комитета избирателей Украины, в округе номер 45 в Есеноватском районе Донецкой области открылись лишь четыре участка. Голосование на них проходит нормально. Инцидент произошел в округе номер 46 в городе Артемов с Донецкой области. Там члены участковой избирательной комиссии испортили бюллетени, сообщает председатель ЦИК Михаил Хендовский. Из этого более тысячи украинцев не могут проголосовать. Виновные, обещает Михаил Хендовский, будут наказаны. Члены участковой избирательной комиссии испортили все без исключения бюллетени для голосования в одномандатном участковом избирательном округе на этом избирательном участке. Путем проставления отметки «Выбыл» не на фамилии того кандидата, который действительно выбыл из баллотирования и участие в баллотировании уже не принимает. Понятно, что такими бюллетенями голосовать нельзя. Голосование на этом участке происходит только по партийным спискам кандидатов. То есть в общегосударственном многомандатном избирательном округе тем единственным, бюллетенем, который остался не испорченным. Ну, в эти минуты в Центральной избирательной комиссии начинается брифинг главы ЦИК Михаила Хендовского. Напомню, там находится наш корреспондент Оксана Прыжка. Все подробности она расскажет уже в ближайшем выпуске. Накануне выборов подразделения сил АТО перевели на усиленный режим службы, сообщили в Совете нацбезопасности. Правоохранители и представители спецслужб будут обеспечивать безопасность избирателей, членов комиссии на всех этапах. Ожидается, что на избирательные участки в Донецкой области придут около полутора миллиона граждан. Ночь на Донбассе прошла спокойно. Подразделения наших военных не обстреливались. Донецкий аэропорт, район вблизи Дебальцева, Мариуполя и Смелого находятся под контролем сил АТО. По данным пресс-центра операции, боевики продолжают активно используют беспилотники для разведки наших позиций. В некоторых районах силовики обнаруживают и обезвреживают огневые точки снайперских групп боевиков. Ну и сегодня террористы готовят в зоне АТО вооруженные провокации под видом бойцов батальонов спецназначения МВД, сообщают в Министерстве внутренних дел Украины. Из захваченного боевиками Новозовска в штаб антитеррористического центра поступила оперативная информация о том, что там замечены несколько КАМАЗов с опознавательными знаками АТО. На этих автомобилях передвигаются люди, одетые в камуфляжную форму с нашивками батальонов АЗОВ и АЙДАР, говорится в сообщении. Но в Новозовске нет и не может быть украинских боев. Бойцов подчеркнули в ведомстве. А в Луганской области боевики запугивают местных жителей, сообщат в МВД. В милиция обнаружила около двух сотен листовок, адресованных пенсионерам. Террористы угрожают в случае голосования за некоторых кандидатов, оставить пожилых людей без пенсии. В министерстве предупреждают о возможных провокациях и призывают население, прилегающих к зоне АТО-районов, быть бдительными, не поддаваться на провокации и не паниковать. В России установили бюст Тарасу Шевченко. Об этом на своей страничке в соцсети сообщил местный губернатор Александр Жилкин. На минувшей неделе памятник Кобзарю появился во дворе одной из астраханских школ. Открытие приурочили к 200-летию со дня рождения великого поэта. Школа в Астрахане уже несколько десятилетий носит имя Тараса Шевченко. Он останавливался здесь, когда возвращался из ссылки в Оренбурге. В ближайшее время в Астрахане планируют открыть и музей, посвященный жизни и творчеству украинского поэта. Но ну а мы продолжаем наш телемарафон на канале БТБ, посвященный парламентским выборам 2014. Оставайтесь с нами и увидимся уже меньше, чем через час.